Російський пропагандистський телеграм канал опублікував інтерв'ю з окупантами-контрактниками, які кажуть, що не бажають більше воювати. Я теж, щоб ви приїхали в Сарактаю, тому що дуже сильно його вважаю за вообще, в принципі, як воїна і конкретно за те, що пацану оставалось одна неделя до кінця контракту. В отличие от від большинства людей, он не продлевает контракт, он не хочет больше воевать. Но у него есть дома семья, ему это не нужно. Но он знал, куда идет. Потому что когда мы пошли первый раз, это был полный провал. Ну, то есть это... нас очень сильно обкидали артиллерии. И меня цепануло, и мы начали выходить. И все понимали, что ну, проскочить там будет очень тяжело. У наших соседей э, было на тот момент уже очень много потерь двухсотыми. Э, и все пацаны понимали, что ну. Это жесть. Просто жесть. Там пройти было очень маловероятно. Пацаны пошли, 6 человек, проскочили, красавчики. Выполнили БЗ, зашли в Новобахмутовку, закрепились там, отбили два наката, которые проходили не просто пешим порядком, а подвозили людей на танке. Они отбились и вот по стечению обстоятельств на выходе прозевал, ну это скорее уже просто из-за усталости. Пять дней постоянно вот это. Есть люди, которые приезжают на позиции, позиция теплая, тихая, спокойная. А там пять дней просто постоянные замесы какие-то были. Сейчас для парня закончена война, но он есть воин. И дай бог, конечно, чтобы не вернулся на войну. Возвращайся домой. Но Нет, теперь все будут знать, что ты воин. На самом деле, конечно, насчет того, что там война закончена для меня, и я там все к семье там сливаюсь и что-то. Нет, просто на данный момент сейчас немножко, ну, так сказать, приоритеты. приоритеты другие, да. И сейчас пока восстановлюсь, пока... Тут у меня дочка уже 16 лет будет поступать. Ну, то есть, ну, ну сейчас э, моя непосредственная помощь нужна именно там. То есть... Окрім цього, і мобілізовані росіяни кажуть також, що не хочуть залишатися на війні, і у них також інші пріоритети. Але поки вихід для них тільки або в труні, або на ношах. Тим часом кремлівський пропагандист Мардан марить про освобождьоний Харків. А все через Постійно неспокійну ситуацію в Білограді. Звісно, всьому, що відбувається в Білоградській області, пропаганди звинувачує саме Україну. При цьому літаки 2-ї армії, які летять бомбити Харків та інші українські міста, просто систематично вже кидають фаби на свої ж російські населені пункти. що відбувається в Білгородській області, починаючи з мая 22-го року, Оно, в общем, не оставляло, как мне кажется, для Харькова другой судьбы, других вариантов, кроме как быть освобожденным российской армией. А для тех, кто стреляет по мирным людям, не оставляет другой судьбы, кроме как быть закопанными в глину. Але як ми всі знаємо, єдина причина тривожної обстановки в Білгороді це путінський режим. А ще на Гебель намагаються ліпити з американців неграмотних людей. До пропагандистки Маргаріта Сіманя надійшла нова методичка. За версією пропагандистки у США не читають, тому що цитую: «що в бідном, що в багатому домі врядлі знайдеться хоча б одна книга. Раніше, коли когда... Соединенные Штаты Америки действительно были страной христианских ценностей. Библия, я это еще даже застала, лежала в прикроватной тумбочке в каждом придорожном копеечном мотельчике, не говоря уже о больших, красивых, грозных, каких-нибудь там астория И люди-то ее вообще-то подсчитывали. Потом образование в Соединенных Штатах Америки было организовано так, что люди практически вообще перестали читать. И, как мы знаем по их собственной статистике, огромное количество невероятный процент сейчас не буду врать, какой именно молодых людей в Соединенных Штатах являются illiterate, то есть неграмотными. Они читают так вообще никто. Вы вряд ли найдете что бедный, что богатый дом в Соединенных Штатах Америки, где лежала бы хоть одна книга, которая не необходима по работе или учебе тем, кто проживает в этом хаусхолде, как они говорят. А якщо прибрати ось ці всі маніпуляції Маргаріти, то згідно з даними дослідження книжкового сервісу «Літрес» та Аналітичного центру НАФІ, у минулому році лише 23% росіян прочитали хоча б одну книгу. У той же час видання Його повідомляє, що серед американців більше людей, які саме читають, минулого року таких було 54%. і вони прочитали щонайменше одну книгу. І здається, ось ці особи у своєму житті максимум, що прочитали, то це інструкцію на освіжувачі для повітря. А тепер, після того як ті пішли на чужу землю вбувати українців, тепер стоять і просять свого диктатора Путіна віддати їм обіцяні гроші, ну тобто якісь там виплати. Здравствуйте, Володимір Володимирович, ми добровольці ОБТФ Каскад. внутрішні війська МВД ДНР. Звертаємося к вам за допомогою тому що Все инстанции нас игнорируют. Единственная надежда это. Все мы приехали со всех уголков России. Нас больше тысячи человек защищать интересы нашей родины. Никаких выплат с января этого года по настоящее время в размере 195 тысяч рублей, как находящимся в зоне СОО. У нас есть семьи, кредиты. У нас даже сейчас нет возможности вернуться домой. Более того, нам не выдали удостоверения ветеранов боевых действий. Ссылаясь на то... То получать дома. а за території ДНР вас вообще не признають, як вони на служащими. І, звісно, ми лише не всіх любов. Вважаємо президент, проті просимо вас не оставить без внимания нас і розібратися з даної ситуації. Тобто, повелися на обіцянку, вторглася в чужу країну, а їхня влада просто їх кинула. Просто розвелі, що для російської політики вже просто давно норма. Але окупанти, які набралися там кредитів. Виросли загалом у злиднях. Вони ж продовжують наполегливо вірити в казочки Путіна та його команди. А ось у цьому відео просто чудово все облуплені стіни, сценографія. Я помню Леніна. Ну і особи без інтелекту буде скажу. воспитание, пора прекращать свои отношения, дипломатические да, отношения. Да, да, потому да. что они уже обманули. Да, Сколько можно? И Нужны да, вот, деньги для поездки. Вот вам, муж, вам вот вам. Подожди, подожди, не топи. Подожди, подожди. Подожди, Москве надо топтать. Москве перед посольством. Они крови наши хотят. Вот да, будет, у меня сын работает на бойне, мы оттуда будем кроме придем. По-іншому не так да. деньги деньги нам надо, да. да на дорогу на да. мабуть із претензіями до Байдена вже просто вони закінчили і вирішили просто ідеологічно нейтралізувати Сунака. І запам'ятайте, ось це відео Пропагандист Соловйов просто відкрито не вірить у свою руську армію і здатність її досягти, хоча б якихось успіхів на полі бою. Реакції жителів Харківської області. Когда ходят для того, чтобы их вывести, вот сейчас вот Россия наступает, а большинство не хочет уезжать. Не хочет уезжать, потому что скорее будут ждать русских солдат. Вот. А и, соответственно, тоже, наверное, обратили внимание, вот он в Харьков-то приехал, да, уже говорят, что следующая поездка Зеленского будет в Запорожье. Тоже хорошая новость. Ну, Но, однако, он сидит в Киеве, Киев мы не взяли еще. Все Поэтому впереди. здесь я бы тоже. А зачем его брать? Нет, у меня нет ответа. То есть по мне надо брать все, включая Лиссабон. Ну, конечно. Но просто, когда включить. такие вопросы будут стоять, да, например, брать Харьков, как? То есть, так как берут американцы, превратив это все в выжженную пустыню, Ну, Валюш, здесь я говорив, що да, ми раз с вами не просто обсуждали. Звісно, да? русский город. Не всі російські города і не по разу. Але речі другому, брати як. Так, бо одна справа на словах перевалити через Піренеї. І зовсім інше насправді перепливти через водосховище Печенігі. Друзі, на цьому все. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Обов'язково напишіть ваш коментар. Для мене це важливо і чекайте на наступний випуск.